Дякую, що активно телефонувала в першій частині. Тому я сподіваюся, дещо і тут долучитися. Єдине, що у нас, бачите, дещо зміни відбулися в ефірі, не було юридичної консультації, але разом з тим, все таки захопила перша частина вас. Я сподіваюся, так само буде тут. Ми говоримо про дієтологію. Ну, власне, вчора у нас у студії був хірург. Ми вже про це говорили. Ми говорили про те, що відбувається з пацієнтами, які все таки переїдають на новорічні різдвяні свята. Ми давали вам кілька порад, але сьогодні вирішили ще ну власне поговорити із дієтологом. Тому ми розпочинаємо. За кілька секунд готові перше чути ваші побажання. Друге, все-таки, щоб ви ставили свої запитання. Навіть можна запитати, що ж завтра такого зранку пити, їсти, щоб стало легше. Так, ми розпочнемо. Будьте з нами. Дієтолог Борис Скачко в нашій студії. Ми готові вас чути. Або побажання, або питання, або коментарі. Може, хтось хоче розповісти. Якийсь свій рецепт улюбленого салату. Давайте без проблем. Щоб він був легенький і смачненький. Прошу, дуже б хотіла вас чути. Добрий день. Добрий день. Заступаючи з прийдешки да. святами. Раді вас бачити. Слухайте, ну мені здається, скільки ми зараз наговорили, все одно, сьогодні всі будуть переїдати, зловживати і так далі. Знаєте, якщо підготуватися, а время ще є, то якраз yeah. новий рік пройде дуже хорошо. Многі що Вони розуміють, що за столом буде багато вкусних блюд. Они, э, жду, а этого ні в коем случае нельзя. Нужно обязательно часика за 3-4 до новогоднього застолья, то есть 8-9 часов Поїхайте, перекусить. Много не нужно, плотно еды не должно быть. Это может быть какая-то кашка, это может быть какой-то супчик овощной, рагу какой-то. Я задала про сьогодні в соцмережах а, світлину викладачу, як называют, на які написано. Прийшло 31 грудня, в холодильнику і на столах купа їжі, але до 12-ї години, до 11-ї, б'ють по рукам, нічого не бери. А 2 січня кричать: доїдайте все, бо зіпсується. Конечно. Правильно, тобто люди якось сьогодні. Та я сама сьогодні не їла, ви сказали, я зрозуміла, що я не їла. Ну Вибачте, що сили так, сили правда... на цій дистанції, да. Потому что у нас это... ми тільки в начале, у нас ще буде Рождество, так, у нас ще буде старий Новий Год, там, Крещення, да. По, -по дорозі попадуться ще якісь праздники, не дай Бог, День рождения у когось. или у родственников. Это что же тоже дополнительная нагрузка? И здесь вот перед каждым столом обязательно миф о том, что можно за столом наесться один раз и на всю оставшуюся жизнь, это как раз из серии хирургии. Это то, что у вас было вчера. Потому что если человек съел слишком много разного, оно, если переварилось, нагрузка на сердце увеличивается вязкость крови, инфаркт, инсульт, в лучшем случае гипертонический криз. Если оно не переварилось, брожение или гниение в кишечнике, поджимается диафрагма. И опять-таки нагрузка на то же сердце опять-таки, проблема. Поэтому для того, чтобы за столом кушать спокойно и общаться, делиться информацией, кому что звезды э, насоветовали в этом году, кому что там слухали, e, без звезд да? слышали. конечно, да. Вот. Поэтому вот это чтобы было нормальное общение. Поэтому перекусить, тогда человек садится за стол, он не голодными глазами смотрит, а нормально смотрит на эти продукты питания. А через дивиться парадоксальная история: Бог действительно кто спрашивает, да? Ще одна фотожаба, ми з друзями 31 грудня входимо в баню, а другі каже, ми на роботу. Так само і канал Київ. До речі, сьогодні вночі у нас на телеканалі Київ трансляція пряма. З цих заходів святкових, що будуть відбуватися на Софійській площі. А о 19-й годині вечора. Ось забула запитати щодо Віталія Кличка у астролога. Але я думаю, що в нього все буде добре. Ну інтерв'ю ввечері о 19.00, ексклюзивне інтерв'ю. Віталія Кличка у нас на каналі, тому подивіться сьогодні ввечері. Але ще ж інша історія. От зараз ми з вами приміром. Я думаю, що ви е... Я перекусив да, Так, да, я Вірю це, але ми ж бувають такі, що хто зараз буде з моїх колег до вечора ще працюють, хто не встигне. Щось перекупить. Перекупить. Я, перекупить. Ну, я, вони ж прийдуть додому, і перше, що вони навіть не їсти будуть, або вже всі келихи порозиву, ну, Хтось їм всуне келиха вибачте. І От, це і проблем, це, це, це небезпека, правда? Да. тому що у нас розпространене заблуждення, ще один міф. Ми закусуємо, а нужно запивать. Вспомните професора Переображенского. Угу. Он говорил, что э, перед, перед алкоголем должно зайти горячий, обязательно. Кусочек мяса, кусочек рыбы, птица. Любой из этих продуктов должен зайти перед любым алкогольным напитком в новогоднюю ночь. Это решит несколько проблем. Во-первых, проблему переесть. Когда кусок мяса ляжет в пищеварительную систему, он наберет на себя много пищеварительных соков, займет свое место в желудке, а объем желудка аж 3 литра. А объем еды, который может в эти 3 литра поместиться, потому что там еще будут желудочный сок и слюна, это где-то ну, около литра. Дальше уже начинается подпирание диафрагмы, возникают совсем другие вещи. То есть, но для того, чтобы вот занять хорошее место, пожалуйста. После этого должен зайти алкогольный напиток. И здесь тоже важно знать, от, чем от, запить. Вот силы в вечер сегодня. Что, первое все-таки что из мяса взять? Тяжелое, конечно. Все, мясо все есть, салатики, да? которые люди едят, угу. это все мифы. Говорят, вот да. съешь салатик, съешь там кусок масла, там съешь сметанки, угу. чтобы не опьянеть. Это мифы. Возьмите, мяску. возьмите кусок uh -huh. масла, который вы хотите бросить в желудок, чтобы там был мешок такой непроницаемый. Uh -huh. Положите его на ладошку, оно у вас тут растает. Uh -huh. А тут 33 градуса. В желудке около 40. Uh -huh. Ваше масло uh -huh. соберется в 12-перстную кишку за, за 5 секунд. Ну, за 10 точно. И все, никакого мешка не будет. Больше того, все же забывают химию. Жиры великолепно растворяются в спиртах. Мы жирные пятна снимаем спиртом. Mm -hmm. Тот же самый, залили алкоголь, все растворилось. У нас mm -hmm. получилась такая вот ну, э, интересная э, среда, там, которая не будет обволакивать ваш желудок. Оно великолепно будет всасываться. Первый удар по печени, второй по мозгу. печень это потом ладно, можно восстановить. Мозги жалко. Они очень плохо восстанавливаются. Mm -hmm. Поэтому тут. Куда тут на очень... себе поводити будете, не треба цього робити. Поэтому обязательно что-то тяжелое. Mm -hmm. Дальше алкогольный напиток, но без сахара. То есть, женщины как? Вот съели что-то и десертное венцо. Десертное вино или там сладкое, mm -hmm. полусладкое шампанское это десертный вид. Если выпила десертный напиток, будь добра, ешь, ешь десертные продукты. Пирожные, сладости. Старт, послухай, сегодня ночи, так тут кожа субиокрема пораставляет. Поэтому есть сухое, полусухое брюдо, пожалуйста, mm -hmm. тоже шампанское, которое помогает перевариться белковой пище и не мешает ничему другому. В этом случае оно будет правильно. И если вот так вот человек начнет, то я вас уверяю, переесть не получится, потому что кусок мяса просто не даст съесть. Ведь все хотят потом еще, чтобы выглядеть хорошо, чтобы эти 5-6-10 килограмм не набрать. они набираются как? Человек съел салатик. Что делать салатику в желудке? А ничего. Улетел в кишечник. А в салатике у нас какой-то жир. Либо майонез, либо сметана. Калорий, во, вагон. Усваивается элементарно. Всасывается в кровь, что человек делает за столом. Орудует ложкой вилкой. Это не та физическая нагрузка, которой эти калории. Сожж... Так, а Д наши глядачи? Вот соромно, слухаты, да, вот. И, и возникает. Нет, так нужно Давайте. просто правильно. Они все успеют. Если я они не это поймут, не... то, они все сделают не правильно. просто. И хирурги останутся, слава богу, за э, сва... э этим. свадебным. Mm. За обеденным столом. Просто там обсуждался вариант э, в предбаннике у вас. Э, За обеденным столом, а не за операционным. Потому что неправильное употребление еды и питья. приводит к тому, что в лучшем случае гастрит, гастродонид, а в худшем случае панкреатит обостряется, а это уже такая жесткая хирургическая патология, которая заканчивается чаще очень плохо. Поэтому mm -hmm. тут ва важно вот эту тему просто правильно принимать. Дальше после этого уже можно загружать все остальное, потому что когда вначале идет салатики типа э под шубой там селедочка или э этот самый э оливье, это для пищеварительной системы, ну знаете Хуже, ніж бику красна тряпка. То есть, она часто може, ну просто она может з цим не справитися, там намешано всего разного. Да. Если піщевна з тема ще не включила, проблема. А, давайте все-таки. Або привітання, у нас там все працює. Хотілося б вас чути. Будь ласка, 223 на 971. Готові вас почути, власне. я хочу вас запитати. Дивіться, прекрасний салат олів'є. його да. все одно всі люблять, скільки б ми не говорили. Замінити не, його ну, для все для одно він буде? великолепно. А от для дій по... для... Конечно. Да. Конечно. Нормально? Же, коли все разом там так? ні, так коли він заходить великолепно, потім плюс кілька кілограм а -а -а. люди приходять на прийом, починають боротися з тим, що вони наїли, так. Да. Ну, я, то, то есть, же же что штука. Конечно, калорина. конечно. Больше того, он, кроме того, что он калорийный, там намешаны и грешные правила. Да. Там да. все намешано, все, что было. Знаете, э, с лазаньей э, соперничает, Нет. наверное, когда все Нет. из холодильника смели, Нет. там с макаронами перемешали и запустили. Вот. Абсолютно. Это очень э, сложный продукт в переварении. То есть, если пищеварительная система хорошая, да, пожалуйста, ешь. Тут, э, главное, тут mm -hmm. главное условие переварить правильно. Не, а вот если плохая, если есть какие-то проблемы, тут лучше не рисковать. Потому что могут быть свои варианты. Угу. И тут эм, любой алкогольный напиток, он будет немножечко мешать, потому что он не, он точно так же, салат и оливье, не удержит его. И... Можете что то порадовать, кто сегодня все-таки переесть и перепьет? Ну, что-то Ну, но не рассол, чиросол. Нет, э, смотрите, если переел, то на следующий день человеку мягко выражаясь, ему не до чего. Потому что сутки двое пища лежит в кишечнике, она будет там пытаться перевариться. Но при этом э, обычно из кишечника раздаются разные урчащие, ворчащие звуки. Это говорит о том, что патогенная микрофлора, которая ждала этого Нового года, этого застолья, она работает. Она переваривает пищу, образуется избыточное газообразование, и свои, свои токсины, которые она выделяет угу. в кишечник, они попадают в кров. От этого человеку и плохо. Угу. Потому что он съел нормальный кусок мяса, натуральный, свеженький, все было классно. А в пищеваридной системе оно гниет. Ой, у нас звонок дзв... з мобільного, але да, ми продовжимо. Говори, будь ласка, ви в эфире. Добрый день. Добрый день. Алло, Вы меня слушаете, говори, говори, доктор, говори. И Я званюша. Так продолжим. Я говорю, вы знаете, у нас не такие сейчас большие зарплаты, не такие большие возможности, чтобы очень много кушать и много приготавливать пищи. Но мне все-таки интересно, что уважаемый гость посоветует приготовить у нас очень много времени к Новому году. Вот что бы вы посоветовали приготовить, помимо все-таки любимых наших блюд, оливье. А, е селедка пад Шуби, холодец. Вот що ви скажете? Я халаце і ваше нам пожелання. Що ви да. хотіли? крім салатиків? Дякую вам что холодець не будут. дякуємо <сих> вам про холодні сиди. Дякуємо вам з придешніми святами і дуже вам дякую, що ви задали холодець. Я власне про нього забула. Як что честно. Очень хорошее блюдо, Ясливо. если его правильно готовили. К сожалению, так. он уже стоит в готовом виде. У большинства вряд ли кто-то сейчас до доваривает холодец, он mm -hmm. просто не успеет у него застыть. Поджиз, вот. да. Но э, что, что можно использовать из холодца? Если мы в кризис в холодце меньше мяса и больше воды это прекрасный холодец. Мясо мы едим mm -hmm. в начале. Застолье, оно ну, ему требуется больше сока. Да, да, от а вот жидкую часть нужно оставить после, Без потому что это великолепная антипохмельная вещь. А, ось це Да, якраз. конечно. Оце жилет вот, ну, званое. Вот, да, да? да, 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 да. Вот это желе или э, бульончик, фактически, из того, что мы варили в холодце, вот это великолепная вещь, для того, чтобы мягко активировать mm -hmm. пищеварительную систему и заодно подсобрать те шлаки, те токсины, которые там могут быть. Поэтому отлично, особенно если э, бульончик идет не просто в чистом виде, а под каким-то соусом. Это, ну, чаще всего используют э, хрен. хрен то Да, то есть Абсолютно. красный хрен, то есть там э, хрен плюс угу. свекла, плюс там э, другие ингредиенты, и все в порядке. Оно очень хорошо работает. И э, для запуска пищеварительной системы, и вытолкнуть вот то, вот то, чтобы все не переварилось. И с другой стороны, для того, чтобы немножко э, человека протрезвить. Потому что, если человек перепил, да, тут вопрос такой: но перепивают чаще тех, кто неправильно пьют. Вот если кусок мяса ляжет в пищеварительную систему, я вас уверяю: много не выпьешь и сильно не опьянеешь. Потому что пока мясо не переварится, Тот спирт, который был там в каком-то напитке, он медленно будет попадать кровь, печень не пострадает, мозг не пострадает. Человек будет, в принципе, готов к общению, mm -hmm. длительному за столом. Так, а нас... вот если многие выпил, после первой не закусываю, после второй, после третьей, вот тут вот удар будет, к сожалению, не. У нас є дозвоню. Дякую, що телефонуєте. Говоріть, будь ласка. Алло, добрий день. Говоріть, будь ласка, раді вичути. Скажіть, будь ласка, я хочу поспитати, е, як пан дієтолог дивиться, щоб там кожний місяць от, е, ну, сутки поголодувати двоє. Голодовина. Ага, дякуємо. Хороше запитання. Я знала, що воно буде. Я ще тут від жіночок чекала про дієту, але я так розумію, що зараз всі... Уникають цих питань, бо все-таки свята. Але власне е, хороше питання, да. як ви по перше, я вам ще додам тут зима. Ми все одно якось на зиму нам говорять, треба трошки піднабрати, якщо не вистачає. Ну це тим, кому не вистачає. Да, да. Але він хороше питання цей до поставив щодо голодування. Я хочу єдине, що ви ну, ще з, з ваш від вас лунала, що голодувати треба теж правильно, Конечно. бо можна Є... зробити величезну шкоду, і тоді вже ніхто, ні дієтолог не допоможе. Ну да. И голодать больше пяти часов подряд я бы не советовал, потому что да. это нарушает работу печени. Mm -hmm. а вот если э, человек понимает, что где-то он переборщил с какими-то продуктами питания, то лучше устроить себе правильный разгрузочный день, то есть убрать калорийность uh -huh. пищи и больше растительных продуктов в термообработке, скажем, украинский борщик постный или там винегретик или какую-то рагу сделать тоже, опять-таки, без мяса, оно легко переваривается, очищает пищеварительную систему и, в принципе, хорошо. Просто когда человек длительное время не кушает, возникает проблема, клетки-то работают, клетки-то работают достаточно интенсивно. У нас кризис по зарплатам, но у нас не кризис по работе. У нас на работе требуют в три раза больше, а платят в три раза меньше. И вот это три раза больше по работе... Вы сейчас сказали, это, вы сейчас сказали то, что все хотели почувствовать. Это, это нужно обеспечить. Обеспечивается чем? Питанием. Святым Духом это не обеспечивается, это обеспечивается питанием. Настрой на работу это одно, но пищу вынь-доположи. Да и тогда это будет правильно. Но. Если, допустим, сегодня люди переборщили, да, завтра возьмите, сделайте какую-то легкую завтра еду, десь, да, оставьте, да, или там приготовьте ну, какую-то зробь, вот так... гарбузовую кашку, великолепный очиститель, супчик какой-то. О, Рейс, да, намол... ну кто зроб? Ой, да намолотить, вот так вот просто в закрытую овощей каких-то вот в кастрюлю, и... залить водой и закипятить все это дело, и все. Там не надо ж долго, это же не то, что шо нужен э, кулинарный какой-то шедевр и делать вот такую вот экибану э, из продуктов питания. Да, это месяц уйдет на это. Вот. Но Вам не знаете, подобається такой... наш екіпан. По -по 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 я, <зас> я Я я А тут, я, я не говорю, що можна там какую-то. Все просто, там лук, картошка, там акція. Хороше було запитання попередньої до дзвіночки, запитала, що би порадили зробити. Давайте ще приймемо дзвіночки, готую вас чути. А який би десерт порадили? Можливо, от сьогодні вночі будь-ну, власне, хочеться, особливо там, де дітки є. Але з дітьми історія більш-менш нормальна, бо батьки розуміють, і діти не чекають ніч три що грудня, що поїсти, вибачте. Тут, слава Богу, батьки, я думаю, відповідальні. Але, власне, все одно хочеться ж десерту? Воно так і є. І ти вже ніби переїв за столом дещо, і м'язко з'їв, і щось, який салатик. Але хочеться десерту, але не важкого. Можливо, ви б щось порадили. Що це може бути? Саме просто це фрукти. Можно Фу, сделать а, фруктовый, фруктовый салатик, салат... то есть порубить фрукты, можно угу. заправить либо сметаной, либо йогуртом, либо кефирчиком, угу. то есть чем-нибудь таким вот, угу. и прекрасно он пойдет э, м, м, для здоровья, и сладость есть, и в принципе калории там есть, и то есть все нормально. И мы безопасны в том плане, что ну, все-таки сегодня кондитерская промышленность не самого лучшего качества, и там нужно сидеть, люди этого не делают, а нужно брать этикетку и читать, и дочитывать до конца. То есть смотреть, сколько там натуральных ингредиентов и сколько тех, которые вы не понимаете, что это такое. Если в конфете там шоколад, сахар, то мы понимаем, о чем мы говорим. А если там и другие присутствуют uh -huh. лица, то вот тут вопрос, насколько здоровым будет такое питание, если там куча ароматизаторов, каких-то красителей. Ну, это все, ну, мягко выражаясь, не для здоровья. А что еще завтра можно будет? Ну, это тем, кто действительно взнехтует uh -huh. тем... Про що ми власне говоримо да. другий день, якщо серйозно. Окрім жиле того від холодцю, да. що ще можна завтра таке, ну скажімо так, трошки себе, щоб допомогти своєму організму, особливо тим, хто все-таки не дослухався і перепинув. Да. Як є, давайте говорити, як є. В цій Сам, програмі саме, можна? тому, да. тим, хто перепив, що їм завтра, окрім жиле можна? Дуже хороший варіант – Це штука, це да, розсоль, що Рассол? Да? Соль, попадая з водичкою в пищеварительную систему, вона тащить угу. на себе пищеварительные соки і очищає кров. Или є угу. такий вот хороший восточний метод називається шанг Пракшалана. Это практически тот же рассол, только без э, огурців. То есть просто раствор солі угу. в воді, Человек а, выпил стаканчик, зробив кілька рухів, стакан ушов в кишечник. 3-4 стакана выпиваются подряд, появляется мягкий послабляющий эффект, в котором вот то, что не переварилось, і выходит. и выходит. І фактически идет хорошая такая очистка. Несколько э, очищений кишечника, дальше там легко все это прекращается. Бресе, а хочу вас ще запитать э, ну, нам якихось... Хоче... Періодів почали радити колу. Я маю на увазі в питанні саме я Ді. маю на увазі, щоб те, що все ти з то, щоб воно да, щепилося да. і тобі допомогло. Я колись, відпочиваючи в Єгипті, мені сам персонал а, теж ну, бо їжа було не сприйняття, угу. і вони мені цю колу. правда. Да. я пам'ятаю, цю я не могла тоді зрозуміти. Тим паче, ну я не п'ю ці напої, не ну не йдуть вони. Вони мені угу. справді не є якесь їх їхне сприйняття. І тоді якось і тут були питання про цю колу. Всі якось про неї говорять. Хиба действительно колою можно допомогти. Собі? Она помогает, если не хватает кислотности, там все-таки достаточно кислый напиток. Он усиливает секрецию, uh -huh. вернее, помогает желудке перевариться пище. Это да. Но колой нельзя ну, так, похмеляться или приводить в себя чувство на следующий день, там есть и кофеин. Вот кофеин, содержащий mm. напитки на следующий день. Они противопоказывают. Ни чай, ни кофе. Зеленый чай нельзя. Не забывайте, что в зеленому в чай в кофеину души. Больше, чем кофе в 10 раз. Не Поэтому Я. этого ни в коем случае нельзя делать. Там, где есть кофеин, mm. почему нельзя? Если человеку плохо, у него красные глаза. Это говорит о том, что у него головная боль, у них плохое сколь. настроение, у него повышено внутричерепное давление. Это очень большая опасность. Кофеин увеличивает кровонаполнение сосудов мозга, и тут можно уже не с хирургом познакомиться, а с невропатологом по поводу инсульта. Поэтому так шалить нельзя, лучше станет на какое-то время, да, тонус приобрели, но появляется вот эта опасность. А сосуды сегодня у людей ну не самые лучшие. Давайте ещё один звеночек, правда, дуже хочеться класно почали телефонувати і класні питання. Давайте ще один дзвіночок 223 0981. Давайте, давайте, будь ласка. Бачите, сьогодні так спокійний ефір, тому що, ну, Ну, люди від у пліти, ні, ні, я маю смат. на увазі спокійними. Ми абсолютно спокійними, спокійно. Ні, це все до супер. Величезна кількість дзвінків. Це я взагалі здивована. Я думала, що дійсно. А давайте ще один дзвіночок із привітаннями для близьких. Вас можна не вітати, не пере... якщо ви думаєте, що я закликаю нас? Ні. Ну нам приємно буде, звичайно, але власне близьких людей можете привітати і якісь можливо від себе поради. Як ви... Боритися з тим, що ну якщо перепили, що завтра ви брадили зі своєї практики. Тому прошу. Тобто, завтра ще уникати все одно багатьом тим, хто з нехтою порадами, кавою уникати, Однозначно. зелений чай, і зелений, і чорний чай. там Завтра все це, одинаково. скажімо так, уникати, правда? Да. Uh, Скажіть, будь ласка, якщо сьогодні... Фізична уваги... нагрузка менше, Не стоїть йти в баню, в сауну, от завтра. Тому що, якщо если чоловіки, у нього все это лежит лежить кишечнике, в бані будет вся то гниль попадать в кров. І це буде плохо. Алкоголь теж саме, он увілічує вязкість крові. Борися, хотіла тут... вас запитати, а якщо сьогодні останній прийом е, mm -hmm. їжі, от сьогодні буде, ну, давайте так, о четвертій годині ранку. Да. Когось, це я так да, оруда. Да. Хто як прокидається? Навіть тих, є такі люди, хто лягає в чет... о четвертій, можуть прокинутися, вибачте, о дев'ятій. Це вже природа да. організму, є таке. Сама по собі знаю, тут нікуди не дінешся. О котрій зранку завтра, якщо ти в принципі не зловживав сьогодні їжею і нормально їв там все, о котрій завтра перший прийом зробити, О дев'ятій, якщо прокинувся, о котрій поїсти? Лучше по апетіту. Якщо апетит є, значить пішовна система вже угу. пуста, в кишечниці там все переварилось, організму требується їда. Угу. Если аппетита нет, лучше вот что-нибудь такое легкое, там можно сок какой-то сделать, можно фреш сделать какой-то, то есть без проблем. Можно просто цитрусовые там какие-то угу. яблочки съесть, можно сегодня еще успеть, пока э, будет новогоднее застолье, они запечься смогут. Это великолепный и сорбент и очиститель организма, и очень хорошая такой. И в принципе еда. То так. есть можно это все сделать. Давай, это у нас едут звонивать, Мы готовы вас. чути, будь ласка, вы в прямом эфире. Куда вы звук? Шановный звонивать? Я сьогодні без вас, шановні глядачі, як без рук, ви мені потрібні. 223 223081. Я ж хочу, щоб ви не втратили можливість привітати когось з близьких. Ви можете навіть імена називати. От як додзвонювачка вітала лікарів з поліклініки конкретної. 223 223081. Ми ще встигнемо прийняти один дзвінок. Давайте, 223-081, Куди з них додзвонювач? Ну, нічого страшного. Ну, а тим, кому погано буде зранку, і хто не прокинеться, а прокинеться о сьомій. Ну, не бежите одразу за стил. Что же всех за панацей, Одразу за стил бежать, правда? И ни в коем случае не алкогольные напитки. Вот если человек перепил, да, после этого будет лучше, но потом опять хуже, и человек может прийти в чувство уже где-то после крещения. То есть <свес> он просто поп... может попасть в запой. Поэтому этого делать не нужно. Это, э, с одной стороны, вроде как быстрая помощь. И реальная помощь, но на самом деле с очень плохими последствиями. Ну, а давайте так. так нельзя. по чоловічому, ще порадимо все таки чоловікам, як їм сьогодні вночі пити. все таки обирати один напій. Так. Да. Ну, вони... лучше один. І один. І, мужчинам, один. і жінкам вибрати. Не будемо радити, там, від якого починати, яким завершувати. Все-таки один обирати і да. не все. Лучше не смішувати. Почему? Уже кожен напиток – це спирт, okay. плюс якісь ароматичні хімічні речі. Тобто це фраза «піднімати градус» – це нонсенс, правда? Це плохо, тому що okay. вот ці вот компоненти, які супроводжують спирт, можуть грати між собою. А ми не знаємо, що там реально відбувається. Є додзвонювач. Говоріть, будь ласка. Говоріть. Здравствуйте. Добрий день. А подскажите, пожалуйста, а суп нужно кушать каждый день или не обязательно? Хорошее питание. Да, для здоровья. Очень Прекрасное хорошо. питание, новоречное питание и вон на эту частину. Что да. Нас да. А если хорошее еще и два-три раза в день, это будет еще лучше, потому Серьезно? что это реально хороший, хорошее блюдо, полноценное, в котором есть и калории, есть и жиры как правило, потому что чем-то заправляют и э, очень чистая вода, которая нужна для здоровья. Конечно, конечно. Привітання від вас. Ну, не ми всім, всім будь ласка, прошу. Ой, ви знаєте, що я можу сказати? дієтолог. Крепкого вам здоров'я і розумного к ньому отношення, особливо в новогоднюю ночі. Вас з придешніми святами, рада вас завжди бачити, до зустрічі. Да, ну, не нехтуйте порадами. Не хоча б 50% вас дуже буду просити, того, що порадили. Все-таки скористайтеся ними, Борис Качко. У нас у студії був дієтолог. Ми завершуємо, зараз, перейдемо на рекламу. Обов'язково не забувайте сьогодні, ну хоча б кілька разів поїсти невеличкими порціями. Не сідайте вже ввечері, 31 грудня, там очікувані а, виступи президента з скелихами, все таки що небудь з'їжте. І це, до речі, стосується не тільки близьких людей, це наших мам, а ваших дружин, шановні чоловіки, коханих жінок, які стоять біля плити, якби це не звучало на кухні. Вони весь день готують і повірте, вони ну забувають про себе. Всі, хто ще думає. Як там швиденько зачіску десь зробити, якось там губи намалювати і сукню не, не забути вдягнути. Не забувайте, що вони теж трошечки щось їли. Якусь кавочку їм зараз дайте, щоб ввечері вони вже цим не зложивали. Щось що, в якісь бутербороди хай перехоплять. Це важливо, щоб вони голодними, не сідали за стіл. Все, ми завершили цю частину, і йдемо на рекламу. Після реклами продовжимо. Будьте з нами не перемикайте.